Добрый день. Как установить плагин в программе Cinema 4D? Я вам покажу на примере бесплатного плагина Trausi. Любой другой плагин устанавливается аналогично. Допустим, вы зашли на сайт, где его будете скачивать. Нашли сам плагин. Далее необходимо выбрать, чтобы версия программы совпадала с версией самого плагина. Скачиваем. Если он в архиве, мы его разархивируем. Далее жмем копировать. Находим ярлык на рабочем столе в вашей программе Cinema. И жмем расположение файла. Открываем папку Plugins. И жмем вставить. Все, плагин установлен. Давайте проверим. Запустим программу Cinema. Нажимаем на плагины. Смотрим. Есть Trausi. Плагин установлен. Спасибо за внимание. На этом все.